Письмо написал Калинин Кирилл, город Косли, Челябинской области. Он пишет. У моей любимой и единственной и неповторимой бабушки юбилей 21 марта, 80 лет. Вот он желает ей всего самого доброго и просит поставить песню в исполнении Эдуарда Обухова. Письмо из города Пласт от Трошиной. Она просит поздравить Зою Александровну Иванову. 8 марта исполняется 86 лет. И просит Нину Николаевну Решетникову, она живет в Увелке, ей 75 лет. Просит песню в исполнении Эдуарда Обухова. Вот еще есть такая открыточка. Со станции Полетаева она пришла. Малышева Людмила Александровна. Она просит поздравить свою внучку Воропаеву Ирину Владимировну, сына Малышева Игоря Николаевича. В апреле им 20 и 30 лет. Просят поставить песню в исполнении Эдуарда Обухова. Солодкова Людмила Ивановна. У моей сестры Антонины юбилей 8 марта. Ей исполняется 55 лет. Просьба исполнить песню Эдуарда Обухова. Семянникова Тамара из Челябинской области, город Троицк. Просьба поставить хорошую песню моего любимого гармониста Эдуарда Обухова. Ну что ж. С удовольствием исполняем эту просьбу. Поет Эдуард Обухов. Возле дома нашего, на краю села, белая черемуха, ой, пышно да расцвела. Белая черемуха, ой, пышно да расцвела. Милая, хорошая, как сама весна. Расцвела черемуха, устала до не до сна. Сердце к сердцу тянется раннею весной. Расцветет черемуха, повстанет мир иной. Расцветет черемуха, повстанет мир иной. Соловьи, соловушка, уснуть не дают. На ветвях черемухи, когда утра поют. Вдруг потянет дедушку, да веток наломать. Черемухи осуждено страдать. За любовь черемухи осуждено страдать. Облетит черемуха, и весна пройдет. А любовь сердечная уснуть не дает. А любовь сердечная уснуть не дает. Ну, как-то так вот. Письмо пришло из Ясаулки от Долгачевой Г.И. Она просит поздравить с днем рождения сестру Лилию Ивановну, ей 23 марта 78 лет,
сына Евгения, ему 3 марта 49 лет, песни от ансамбля Митрофановны. Вот это письмо пришло из города Озерска от Чернова Николая Ивановича. Значит, он просит 8 апреля у наших близких знакомых, у Марии Федоровны, исполняется юбилей 80 лет. Ну и он просит тоже песню в исполнении Митрофановны. Всем желает крепкого здоровья, в том числе и Митрофановне. Пишут вам из Озерска, Челябинской области. У моей мамы Чуличковой Нины Александровны юбилей 80 лет. Прошу включить песню «Никто тебя не любит так, как я». Здравствуйте, прошу вас поздравить через передачу «Клинк» Александра Рудольфовича из поселка Княжинский Брединского района с 80-летием от детей с песней «Никто тебя не любит так, как я». Ну, значит, никто тебя не любит так, как я, Митрофановна. Shine.